Офигеть. Все уже. Сейчас, секунду. Сейчас, секунду, а тут те. Пока я буду тут вебку настраивать. Давайте я вам расскажу. Меня зовут Компот. И кто знает, что у нас происходит? Я буду по 2 выпуска выпускать. Ладно, давайте включаем. Я не буду вас затягивать, а пока так, что у меня найдется нормальное количество воды. Ты, конечно, не знаете. Мне просто идет с ультра. И ветер такой, нет, меня вот уносит прямо. Надо зайти домой. Сейчас. Я построил хоть несет меня. И все люди спрятались. И мне. Жители как будто. Ну, я понимаю. Аномальное количество воды. Это вообще не по плану. Давайте вот так просто. И давайте вообще вот так же. Давайте попробуем заснуть. Включу камеру, как стало. Ребята, я не знаю. Сейчас сколько времени? Наверное, утро. Да, раннее утро. А дождь до сих пор идет. Он из не хочет даже закончить. Я постился огромно. Ладно, ладно. Сейчас нет, тоже. Вот здесь зайдем. Где-то у меня вот жителей такой же. Дом какой. Даже жителей нет. Да нет. Церкви хотя. Аллилуйя! Дождь закончился. Я пойдем. Я хочу камеру, как у мэра, попрошу креатив. Я в шоке, ребят. Шоу уже давайте включим Сочи на двое. Я в шоке, это полное говно. Я узнал, что через пару часов выйдет опять дождь. Так он будет опасней этого. Это просто предупредительно, а будет опасно. Поэтому я попрошу креатив у него. Давайте где-то построим дом. Видите эти точки? Он еще у нас будет только опасней. 100 раз опасней этого. Надо лучше делать. Укреплять наш, так сказать, дом. Как мы это можем сделать? Только бедроком. А не, вот это тоже, кстати, какой крутая штука. Это, представляете,
сильный был. Я даже не знаю, что делать. Хотя бы один тут ему развивается. Церковь, жителей тоже. У них стекла повылетают скоро. Вот смотрите, какие тучи. 100 пудов еще пойдет дождь. Я, конечно, да, потом исправлю все. Но надо сейчас как бы все вот делать. У меня 2 раза будет. Ну, возможно. Тут жителей. Вот, нам надо мой дом. Может, я не знаю, может, я на планшете засниму игры. Я пока не понимаю. Ну, давайте, чё? Давайте я не буду вас задерживать. Я все сделаю и приду к вам заново. Ну все будет. Блин, даже креатив не спасает. А я ничего сделать не успел. Я уже даже заговариваю. Пофиг это все. Пофиг. Сколько мне кто-то позвонил. Я. Ёкарный бабай, что у нас на улице творится. Я даже не первый раз, ребята. А креатив унесешь на 5 дней. А может... Мне уже доски трескаются. Потом дом переделывать надо. У меня 15 модов, но я не знаю, они, потому что они на машине, на кухне, на блоке. Где я на блоке? Этот блок похож. Я не буду. Вы думаете, что я делаю? А я спасаю нашу жизнь. Новый год уже скоро. Он должен как бы снег лежать. А он не нам показывают. Ну, плюс 5 там точно. Может, даже больше. Да, ёк-макай. И это же... Там глаза. И это уже 2 дня у меня идет дождь. Сегодня 2-й день он уже идет. Прикатился, пошел опять. Его ветром сносит. Я не знаю, ребят, мы на церковь зайдем, посмотрим, все жители выкупают. Хотя секундочку. Жители, идите, бычки. Ладно. Я крипер из Майнкрафта. Давайте что делать, что-то. Просто офигеть. Я сейчас снесу, я еще упаду. Опасно, когда ветер сильный. Ай, больно в ноге.
Да, даже не знаю. Мне даже чая нет, чтобы согреться. О, свинья нам поможет. Где свинья? А? Одну всего лишь свинью не заработал. Я, которая сегодня скачал мод, это на текстурпак. Это дождь, серьезно опасно. Зачем я скачал? Больше никогда не буду. Ладно, уже скоро заканчиваю видео. А вы ставьте лайки, подписывайтесь на канал и пишите в комментариях, какую мне мини-игру сыграть и еще я сыграю. Либо, как я в прошлом ролике снимал, Бравл Старс, набить 5К, набил. И мне никто не выпал. Ну, подписывайтесь, что, ставьте лайки. У меня уже завтра, сегодня уже утром, завтра, ну, когда закончится ночь, меня заберут это креатив. Короче, ставьте лайки, подписывайтесь на канал, я буду устраивать. Напишите в комментариях, как мы. Всем удачи, до новых встреч и всем пока.